Здравствуйте, друзья! Как я уже сообщал ранее, а вернее 2 дня назад, да, я снимаю с себя это табу на участие в эфирах российских телеканалов, ну и вообще на свое присутствие в российских СМИ. Я по-прежнему не посещаю Россию, я имею в виду присутствие и участие, конечно же, виртуальное. Я по-прежнему не посещаю Россию. Я считаю, пока не закончится конфликт вчистую, пока не закончится конфликт, это некорректно будет с моей стороны. Но, когда я увидел участие в программе Ильи Кивы, советника министра МВД Украины, я понял, что все свои принципы я могу, знаете, куда-то засунуть в дальний карман, мягко говоря. Потому что не только украинские эксперты с удовольствием летают в Россию и там строят из себя клоунов, оговорился, и там оппонируют своим российским оппонентам. Но и советник министра МВД, причем достаточно радикальный советник министра МВД, не видит ничего зазорного в своем участии в российских программах. Сказано, сделано. И вот уже я участвую в программе «60 минут» на Российском федеральном канале. А мы переносимся в одну из украинских столиц, Владимир Вольфович. Посмотрите, пожалуйста. Обратите внимание, нет, это не чудовище. Владимир Вольфович, прекратите. На прямой связи не чудище и не чудовище. Один из самых известных украинских журналистов Анатолий Шарий. Прекрасный человек. Сразу вам говорю, Владимир Вольфович. Анатолий, помогите нам, пожалуйста, разобраться. Вот, коль скоро вы украинский журналист, вы наверняка способны проанализировать ситуацию, в том числе, которая сложилась в украинской журналистике. Возможно, вам покажется неожиданный вопрос, но что мы имеем в виду? На фоне того, что Порошенко изо дня в день фактически меняет свои решения. Сначала он блокаду осуждал, потом он блокаду поддержал. Сначала он осуждал радикалов, которые заблокировали, говорят, что даже людей внутри банков. Потом он возглавил эту блокаду. Что сейчас происходит в умах среднестатистического украинца, который смотрит среднестатистическое украинское телевидение, которое ему вот эти вот все решения Порошенко преподносит? Людям что-то объясняют или что там? Как это все? Ну, смотрите, украинских СМИ уже нет. То есть как СМИ как таковых просто нет, не существует. И это не вопрос там, вчерашнего дня или недели последней, это вопрос пары лет. Их нет, это, ну, я не знаю, можно назвать это планктоном. Допустим, вот 85% времени эти СМИ посвящают освещению проблем России, причем гиперболизируя их. Объяснять что-то своему там зрителю, читателю, зачем это надо? Просто напиши, что если убили кого-то, допустим, взорвали Шеремета, рука Кремля. Вот, там, я не знаю, обвалился мост, рука Кремля. Вот еще что-то там, я не знаю, Трамп не пожал руку Меркель, ну, значит, рука от Путина дотянулась до руки Трампа и сдержала ее. Ну, в таком плане, то есть никто ничего никому не объясняет и не пытается объяснить. Я вот тут услышал у вас в эфире по поводу унижения страны, что парковщики унижают. Вот у меня спрашивают, не далее, чем сегодня меня спрашивали, а в европейских СМИ что пишут об Украине? Очень давно эта тема завяла. То есть я ориентируюсь на западноевропейские СМИ, то есть, ну, с утра там выходишь, там, кофеек, круассан, и берешь какую-то прессу, французскую, там, немецкую. В немецкой пишут, но в немецкой пишут об Украине в контексте России. Вернее, даже не России, а ее лидера, Путина. Потому что Путин своей черной тенью закрыл уже всю Европу. Но чего добились, получается, кстати, интересно, противоположного эффекта. Потому что сейчас какой-то колбасник из Милана считает, что Путин может взломать его домашний компьютер, к примеру. И уже такой благоговейный ужас. А украинская тема не звучит, потому что, ну, никому не интересны потерпевшие, постоянные потерпевшие. Говорят унижение, а кто больше всего унижает нашу страну? Не Порошенко ли? Потому что, ну, допустим, представим, что они будут ретранслировать речи Порошенко. Да? Порошенко заявляет, там, на нас напали, нам тяжело, дайте денег, нам тяжело. При этом он заявляет, что мы сдерживаем навалу российскую, которая шла на Киев. С Чернигова они в Киев попасть никак не могли. Вот. Ну да, там же ров выкопан. Кстати, сейчас этот ров можно заполнить мусором из Львова. И вот эту вот ахинею, что транслировать в европейских СМИ, то есть вы предлагаете, Европа устала, Европе уже, ну, подташнивает и, может быть, даже реально уже тошнит. Во всяком случае, я не нахожу никакой информации про Украину в
украинских СМИ я не нахожу тоже про Украину никакой информации, я нахожу информацию про Россию и как там все плохо. То есть это иногда доходит просто до маразма и абсурда. По поводу того, как в Украине нет СМИ, почему еще? Вы знаете, я когда увидел Киев у вас в программе, сказать, что я прозрел, как бы, ну, я не скажу, но я понял, что я тоже вернусь на... внутренних дел. Да, я тоже вернусь на большой экран, я решил, потому что почему им можно, а, скажем, мне нельзя, да? Но ваши украинские гости, которые сейчас у вас находятся в студии, они отлично понимают, что такое невозможно в украинских СМИ. Такое невозможно на украинских телеканалах, потому что, ну вот представьте, на каком-нибудь абсолютно ниже уровня дна 1+1, вдруг прерывается трансляция и говорят, подождите, у нас сейчас на прямой линии Плотницкий, к примеру, он хочет нам что-то сказать. Вы такое представляете? Нет, я такого не представляю. Это невозможно. Украинские СМИ умерли, их нет. Ох, Анатолий Шарий. Не надо, не надо. Секунду. Чем вам помочь? Лекарства, деньги, оружие, наркотики. Что надо вам? Скажите. Что он не в Украине? Ну, Владимир, он же не в Украине. Мне уже ничего не надо. Мне ничего не надо, я живу в свободном мире, слава Богу, в свободном мире не мочат за мнение. Час назад, тут начали говорить про... Секунду. Нет, секунду. Ну дайте секунду, договорить нет. человеку. Тут начали говорить про проблемы Закарпатья, все такое. Не далее, чем 1,5 часа назад был арестован. Нет, Послушайте, не надо. Нельзя. Анатолий. Все, господа, сейчас, секундочку. Давайте все-таки попрощаемся с Анатолием. Да. Дайте возможность задать. Секунду. Анатолий договорить что-то пытается, но его все перебивают. Анатолий, договорите. Я договорю. Не далее, чем 1,5 часа назад был арестован некто Олег Хавич. Этот человек хотел провести круглый стол в Закарпатье по поводу национальных меньшинств. Не было там отделения, там еще что-то. Я знаю этого человека. Этот человек участник революции на граните в свое время был. Но тогда его так не мочили. Сейчас его активисты выволокли на улицу, надавали ему по голове. Пришла полиция, заковала его в наручники, не активистов, и увела в неизвестном направлении. Вот это по поводу свободы слова. Потому что когда я вижу определенные лица унылые у вас в студии, которые работают в России, все время и постоянно льют на нее грязь, являясь украинцами, приходят в студию, начинают рассказывать про свободу. Им нельзя рот раскрывать по поводу свободы слова, потому что сравнение, я никогда не думал, что я это скажу, но я вижу российское СМИ, в котором выступает Илья Киева, и я не представляю, чтобы такое происходило в украинских СМИ. Я знаю... Спасибо вам, Анатолий Шарий. Справедливости ради мы тоже обратили внимание, что огромное количество украинцев посмотрели ту самую нашу пятничную программу, где выступал советник министра внутренних дел Киева. Огромное количество отзывов, и, конечно, нельзя себе представить, как Анатолий сказал, Плотницкого, Захарченко или советника внутренних дел России в эфире украинского телеканала. Это невозможно. А Киева у нас выступал, сказал все, что хотел. Это у нас Геращенко, извините, в Украине скандал. Да. Я увидел, как засуетился Вадим Карасев. Он начал говорить, у вас солидная передача. К слову, на российском телевидении нет солидных передач. Вадим Карасев должен был это помнить. Там одни пропагандисты. Ну, ведь он же знает это. Он же регулярно бывает в украинских средствах массовой информации. Но что его не устроило? Неужели я где-то сказал неправду? Неужели Вадим представляет участие, я не говорю за россиянина, нет, участие советника министра МВД Российской Федерации в прямом эфире на украинской какой-то программе, это из области фантастики. Это скорее Глот с планеты Катрук прилетит в эфир украинского телеканала. Давайте поговорим об украинцах, у которых есть другая точка зрения. Моя точка зрения на происходящее в Украине диаметрально противоположна точке зрения, к примеру, Захарченко того же. Но если вы называете средствами массовой информации, значит вы должны быть площадкой для предоставления всех мнений. Если вы устраиваете ток-шоу, у вас не должны сидеть 10 остолопов, которые поют на одну и ту же песню, и которые четко следуют линии партии. У вас должны быть представлены все точки зрения. Но, как вы видите, даже находясь в эфире агрессора, отдельные украинские представители не воспринимают правду, сказанную в свой адрес. Я мог бы говорить еще много. Я мог бы говорить о том, как сейчас травят Светлану Лободу, которая побывала в эфире ужас какой заполитизированной программы у Малахова. Более политической программы, просто
большей мере. И найти сложно. Я мог бы говорить о своем коллеге, которому запретили въезд в Украину на 5 лет из-за того только, что он, находясь в Европе, задал неудобный вопрос министру иностранных дел. Но я не буду много говорить, я не буду затягивать. Я даю вам возможность сделать выводы самостоятельно. Кто врет, а кто говорит правду, кто пытается быть объективным, а кто